Номинация «Художественное слово». Николай Зиновьев «Колокола». Читает Елизавета Зуева. Когда над речкою осенней льет слезы желтые ветла, в глухом селе под воскресенье Россия льет колокола. Полуразрушенный заводик с 7 окошками на лес, Иван-монах и брат Володя готовят музыку небес. И что за тяга-то, откуда творят, как предки в старину, свое малиновое чудо, чтоб звоном вылечить страну? Льет дождь всю ночь металлом серым, из всего, что прячет мгла, из грусти той, из нашей веры Россия льет колокола. И пусть там, может, на Балканах сегодняшний Калигула уж разливает кровь в бокалы, Россия льет колокола, Россия льет свое обличье, ту форму девы молодой, с чертами певчего величия, где гул рождается святой. Опять зима прошла без хлеба, на Пасху света нет, увы, и лес весенний просит небо о воскрешении листвы, и тихо молится безусый монаший брат неутомим, чтоб в звон оделся каждый русский, как этот лес в зеленый дым. Ведь мы не все забыли песни, не все спалили мы дотла, еще не все погибло, если Россия льет колокола.